Наверное, я начну. Почему? Потому что ну, немножко хотел бы продолжить вот, свой доклад, то есть про беспак, да? Беспарк, что такое беспарк? Беспарк, программа специально для стартапов. Вы становитесь участником этой программы и на три года вы получаете бесплатно программное обеспечение, все программное обеспечение для разработки ваших продуктов. Каких-то требований а, к вашему конечному продукту мы не накладываем. То есть, стали участниками программы Беспарк, хотите, разрабатывайте дальше на Linux и PHP, да? хотите, разрабатывайте на наших продуктах, хотите, совмещать? А, как выглядит, в общем-то, процесс участия в программе Беспарк? Вы идете на сайт программы, вы регистрируетесь как участник, и вот здесь возникает самый интересный момент. Какие-то требования к участникам такие есть. Да? Какие требования? Их три. Компании должно быть меньше, чем три года. Компания не зарабатывает еще больше, чем 500 тысяч долларов. И компания разрабатывает собственные продукты Made in Ukraine. Мы не поддерживаем рынок Штатов, Германии и других стран с помощью этой страны. Мы поддерживаем наши украинские компании. Потому что, естественно, там, условно говоря, если он будет поддерживать рынок Штатов, любой аутсорсер подпишет и скажет, я стартап. Для аутсорсеров это не работает, это работает для стартапов. Программа а, начала свое действие в Украине в ноябре прошлого года, и за это время у нас э, где-то 150-160 стартапов зарегистрировалось. Скажу честно и откровенно, да, э, в общем-то, до сентября этого года мы принимали к участию практически все компании. А я не дал разрешения к участию только двум компаниям. Одна компания называлась ее мое. У них не адрес такой же был, они все равно подтверждения не получили. Вот. А, другая компания а, имела в качестве своего адреса домашнего сайта в Microsoft mm -hmm. вот. а, и, ну, я им не регистрации не только потому, что мне жалко, потому что в первом случае компания бы все равно не получила подтверждение, а во втором случае мне бы спросили, Сережа, а кого ты там регистрируешь, кого придется, да? Вот. Почему? Потому что программа только запускалась. Честно скажу, на текущий момент а по программе по, по количеству стартапов план мы уже выполнили на этот год. А год у нас заканчивается 1 июня. Да? То есть план мы выполнили за первые три месяца. Поэтому дальше мы э, немножко требования ужесточаем. Да? В, В плане приема. А, то есть а, вам придется доказывать, что вы действительно есть стартап. Мы должны понимать, что у вас нет инвестиций каких-то действительно зарубежных, что вы не являетесь простым аутсорсером. Но, когда вы регистрируетесь в программе без SPAC, то вот здесь есть интересный момент. Кто-то должен подтвердить, что вы стартап, правильно? И, соответственно, вы имеете опцию выбрать либо Microsoft, пусть проверяет, то есть будете присылать нам какие-то документы и так далее, либо же вы выбираете одного из сетевых партнеров. Сетевой партнер это организация, которая без нашего участия рекомендует какие-то компании к уч участию в безпаке. То есть это организация, которой мы доверяем, она говорит, вот ты стартап, ты можешь участвовать в беспарке. И, соответственно, высылает приглашение. третя організація, третя організація реєструється і все вже нас спокійно бере участь в этой альянсе. Мы в этот процесс не вмешиваемся. И вот сегодня я вам представляю как раз одного из сетевых партнёров країни. Так, лиський клуб, скажіть, педім став партнером е-е родаром, пані Монтесукку, І тому ми в рамках нашого клубу маємо право бришувати вот згідно цих вот про який Сергій сказав які е, стартапи є дійсно стартапами, які, ну, а які ні. Е, тому, якщо ви хочете отримати всі ті преференції е, по програмі Біспат, тобто доступ до безкоштовного ПО, і там я чув е, на Венчурс Summit пару днів тому були ще якісь розмови про те, що доступ SLРські мережі Майкрософта, е, ну тобто в канали продаж Майкрософта, по суті. Планується або вже запущено. От. Ви можете відсилати заявку по вашому стартапу на наш імейл. E info.startup.ua Я Якщо роздам візитки, хто хоче, хто зацікавлений, і ну, ми з вами зустрінемося, поговоримо про те, хто ви чи хотіли ви на стартап? І якщо так, то я б, з радістю можу доступом до програми стати. Хайчу обраті вашого внимания, що. году участники программы Бесплат также имели дополнительные преференции от Microsoft Украина. Так, в том же ноябре прошел курс Starting Бенгарыш, в котором участвовало чуть более 20 наших стартапов. Затем на протяжении года мы организовывали короткие семинары для стартапов в исполнении Дениса Долгополова. Кстати, один из таких семинаров был во Львове последний. А может кто-то на нем присутствовал. И последний семинар был посвящен интеллектуальной собственности, он прошел в Киеве, в, в Плюс время от времени мы шлем также приглашения на какие-то технические тренинги. В этом году, может быть, немножко будет меньше тренингов, потому что в прошлом году мы провели около десятка, но они будут, они будут, и, и, и я думаю, что опять же таки это не навсегда, да, будет немножко больше уважения, больше бюджета, мы будем проводить больше мероприятий для стартапов в том числе. Поэтому подписывайтесь на эту программу, если вы действительно стартапы, используйте наше ПО в течение трех лет бесплатно. Ну а там либо вы уже продали свой стартап, либо же вы развились, либо же вы заработали очень-очень много денег, купите тогда хотя бы микроволновскую студии несколько штук. Возможно, вопросы? Мы действительно это анонсировали позавчера на весь саммите. Вот от нас есть у Украины, есть у Денис Табкопов, да, он придет и расскажет, я уже по этому поводу получил какое-то письмо, я его еще не плачу. Это целая такая самая свежая информация. Да. да, у нас есть на самом деле действительно возможность с одной стороны использовать э, наши сайты глобальные, да, и, и, например, MS И для партнеров бесплатных это функциональность появится на сайте автоматически. А вторая возможность для наших партнеров это пытаться продавать свои продукты через канал телесервис. У нас в Украине есть телесервисы, которые могут продавать ваши продукты вместе с нашими. Еще следующее питание. Все пусто. А как какие-то следующие мероприятия в, в Львове? Вот, да. И для стартапов? Для стартапов я на этот вопрос ответить не могу. Я могу сказать, что в этом году бюджет, который у меня есть на стартапы, был разделен на две части. Одна на первое полугодие, другая на второе полугодие. Первое полугодие заканчивается 1 января, а этот бюджет я уже потратил. А вот по естественно, я еще ничего не тратил, поэтому я думаю, что я буду организовывать несколько семинаров для стартапов. Если речь идет о оффлайн мероприятия, то оффлайн мероприятий мы, к сожалению, проводить не будем, да. А во Львове, исключая а, а, те мероприятия, вы видите, я, я офлайн, да, живу здесь, да, вот, и, возможно, у вас, наконец, когда-нибудь заработает дотнет юзер группа, да, и, и мы ее тоже сможем поддерживать. Вот <TH verw Harps> я из Венеции приехал, везет группа работы, это регулярно уже есть. Я думаю, что это, что если какие-то мероприятия будут, то, <shares> в принципе, все подписаны на рассылку новин, то имейли есть, и я, я писаю через пару данных имейли про анонсую, там, что будет в Киеве, или в Львове. Да, да, мы обязательно всем нашим партнерам партнерам рассылаем информацию, мы обретем для стартапов. Будут еще, возможно, какие-то сенсковые Були якісь майстер-класи, техніки. Можна підписатися, бо ну, там сказати, що на ньому що підписалися на свой колег, на головній сторінці, стартап і віа і тоді вам ось з повідомлення, що щось таке буде. А я думаю, що не буде. Останнє питання було. що Є що ні. Є треба?